Алексею Навальному. На склонах Мосводоканала трава болотная стояла, под шум боржей и лопастей росла из зэковских костей. И пахло так свободной пьяной, в прохладах вод, в клочьях тумана, над вольным духом и степей вел митинг трав простой репей. Взлетал его кулак колючий над шелестящей травной тучей. Я слушал речь хмельным матросом. Пришел киргиз с косою острой. Резвилась 2 часа коса, валялась ниц вся полоса, пуста, как стриженный затылок, лишь росы пьяная бутылок. О, наркоманы, запах смерти, разящий мертвою травой, один репей за всех в ответе, с непокоренной головой. Бесстрашно замер на откосе косец косой ухмылкой бросит. Не обойтись без топора, а мне домой давно пора.